с войны пожары века. Звон малиновым небо летит, слышен звон этот издалека. Это сердце России звенит в ярком злате святых куполов. Покорно множится солнечный мир с возвращением двуглавых орлов. Продолжается русский язык. Москва, звонят колокола. Москва, золотые купола. Москва, по золоту рекорд. Проходит летопись времен. По ладоням твоих площадей проходили колонны бойцов, погибая во имя детей, шли в бессмертие во славу отцов. Красной площади жить без конца, сталь московских парадов крепка. Если будет столица стоять, не иссякнет России река. Москва, звонят колокола. Москва, золотые купола. Москва, по золоту репом. Проходит летопись времен. Москва, звонят колокола. Москва, золотые купола. Москва, по золоту репом. Здравствуй. Как зовут? Леша. Ну, замечательное имя такое. Ты тоже будешь поедать? Верно. Верно. Тоже хорошо. Конечно. Скажи, скажи. Спасибо, давай. Победу. Вот таких гвардейцев побольше бы нам, а? Давай сюда, будем все втроем фотографироваться. Давай. Вот, ну-ка, целая армия, снимай, ребят. Давай. Кто ищет? Давай, давай. Да, чтобы знали, что у нас есть такая смена чудесная. Ну а ваша огневая установка мощно долбила? Давали жару немцам. Так, ты чего присел? Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой.
выходила, песню заводила про степного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. Ой, ты песня, песенка девища, ты лети за ясным солнцем вслед. И бойцу на дальнем пограничье от Катюши передай привет. И бойцу на дальнем пограничье от Катюши передай привет. Пусть он вспомнит девушку простую, пусть услышит, как она поет. Пусть он землю бережет родную, а любовь Катюша сбережет. Пусть он землю бережет родную, а любовь Катюша сбережет.